Это новости экономики на Якутия-24, в студии Иван Лазаренко. Новый глава Федеральной налоговой службы Даниил Егоров назвал ключевую задачу в работе с бизнесом. По его словам, главное для налоговиков – обелить рынок и сделать так, чтобы уплата налога стала неизбежной и одновременно максимально комфортной. Он уточнил, что задача ведомства – это сделать так, чтобы уплата налога одновременно приносила и радость бизнесменам, и повысила собираемость. Егоров назвал свой подход моделированием поведения налогоплательщика. Сначала оцениваешь, кто попадает под регулирование, потом смотришь, соответствует ли предлагаемое регулирование логике их поведения. Начинаешь его тестировать и, постоянно обновляя модель, внедряешь ее так, чтобы не ударить по рынку. Но при этом компании начали отказываться от нелегальных схем, заявил новый глава налоговой службы. Член Комитета Госдумы по труду, социальной политике и делам ветеранов Светлана Бессараб заявила, что материнский капитал на первого ребенка могут начать начислять уже в марте-апреле текущего года. Сумма материнского капитала на первенца составит 466 617 рублей. Надеемся, что уже в марте-апреле люди смогут оформлять документы на материнский капитал и на ежемесячные пособия на детей, отметила депутат. Сообщается, что и в Госдуме, и в Совете Федерации готовы рассмотреть соответствующие законопроекты в экстренном порядке. Иностранцы рекордно вложились в Россию. Как следует из данных Центробанка, приток нерезидентов в государственный долг в прошлом году составил 22,2 миллиарда долларов и стал самым масштабным в истории страны. Порядка 15 миллиардов долларов иностранцы вложили в облигации федерального займа. Оставшиеся средства вложены в российские евробонды. В предыдущий раз рекорд по притоку иностранцев в госдолг России был установлен в 2012 году. Тогда за год они вложили 17,1 миллиарда долларов. Средняя ставка по банковским вкладам в начале года опустилась до исторического минимума, и это далеко не предел, уверены аналитики. Теперь банки будут еще активнее предлагать клиентам рисковые околоинвестиционные продукты. Средняя максимальная ставка по вкладам в 10 крупнейших банках наконец преодолела психологический рубеж. В начале января она упала с 6,1% до 5,93% годовых, следует из подсчетов Банка России. Это очередной исторический минимум с 2009 года, когда начал рассчитываться этот показатель. Снижение ставок по вкладам – ответ на понижение ключевой ставки Банком России, которая за последние полгода опустилась на 1,5% до нынешних 6,25% годовых. Ожидается, что низкая доходность по депозитам стимулирует переход вкладчиков на фондовый рынок. Тем временем банки снижают требования к ипотечным заемщикам. Такую тенденцию зафиксировало Бюро кредитных историй. Уточняется, что это может привести к увеличению рисков. По данным специалистов, кредитные организации уже начали ужесточать подход при выдаче займов наличными. Согласно прогнозам, в 2020 году банки будут внимательнее относиться к заемщикам во всех сегментах кредитования, но привлечение ипотечников активно продолжится. Законопроект, который запретит банкам взимать заградительные комиссии под предлогом борьбы с отмыванием, будет внесен в Госдуму в ближайшие дни. Такие комиссии есть почти во всех крупных банках. Например, за изъятие клиентам средств заблокировано по антиотмывочному законодательству счета. Кроме того, документ запретит повышенные тарифы за переводы юрлиц в пользу физлиц в зависимости от суммы. Проект принципиально поддерживают в Росфинмониторинге и Федеральной антимонопольной службе, но лишь отчасти в Центробанке. Порог ценовой преференции для российских производителей при госзакупках может вырасти с 15 до 20%. Окончательного решения по его повышению пока нет, но регуляторы предоставят свои предложения уже в январе-феврале, сообщил на Гайдаровском форуме глава Департамента бюджетной политики в сфере контрактной системы Минфина Татьяна Демидова. Напомню, что ценовые преференции действуют при закупках товаров из перечня Минэкономики и предполагают снижение цены российских товаров при оценке ценовых предложений на 15%. При этом контракт заключается по цене поставщика, что вынуждает иностранных поставщиков либо сильнее снижать цены, либо проигрывать торги. В Якутске стартовал архитектурный хакатон. Команда победителей в качестве приза получит путевку в Нидерланды, где они посетят Амстердамский университет архитектуры. Мероприятие будет проходить с 20 по 25 января в IT-парке в городе Якутске. Тьютором конкурса выступает архитектор из Голландии Дарья Наугольнова, основатель бюро «Высота». Что это за мероприятие и что представят юные архитекторы, расскажет нам Ульяна Шагина. Она сейчас в прямом эфире с нашей студией. Ульяна, приветствую. Ждем от тебя подробностей.
Добрый день, Иван. Мы как раз-таки сейчас находимся в IT-парке, где начался сам конкурс «Хакатон». Начну, наверное, с объяснения самого конкурса «Хакатон». Он в последнее время стал популярен не только в России, но и во всем мире. Это форум программистов, то есть ребята создают ту или иную программу. Ну, а архитектурный «Хакатон» — это как раз-таки то место, где ребята при помощи компьютера создают веб-дизайн того или иного здания. Тема форума так и называется «Новая жизнь домов культуры». То есть ребята будут создавать дизайн Дома культуры имени Алексея Алексеевича Кулаковского. Если рассказать про само здание, оно было построено в 80-м году. Это здание в 5000 квадратных метров. Строили его долгих 10 лет в лучших традициях советского долгостроя. Ну и, наверное, в столице нет человека, который не знает вообще или не видел этого здания. Ну и участники «Хакатона» как раз-таки будут создавать новый эскизный проект этого здания, чтобы он задышал уже новой жизнью, новым дыханием. Придумают более современный, более удобный его дизайн. Ну и каким он станет, мы, конечно же, сможем узнать только по результатам конкурса, который состоится в конце этой рабочей недели. Ну а рядом со мной сейчас находится главный архитектор республики Ирина Алексеева. Ирина Дмитриевна, добрый день. Расскажите, пожалуйста, каким же все-таки видят здание эксперты, какая задача поставлена перед самими конкурсантами? Здравствуйте. На самом деле очень интересные задачи именно архитектурного хакатона. Здесь ребята задают вопросы. Это совершенно другой формат. Здесь задача стоит как раз переформатирование общепринятых содержания и функционирования объектов в области культуры. В качестве прикладного именно кейса мы выбрали недаром Дом дружбы народов, потому что здание само по себе представляет сегодня ценность как образец типовой советской архитектуры. И Дарья Наугольнова, тьютер нашего архитектурного хакатона, которая приехала из Нидерландов, из Амстердама, они сегодня представляют компанию «Высота» с Алексеем Боевым, с ее партнером, и занимаются исследованием домов культуры вообще по всей России. И нам очень приятно, что Якутия попала в рамки этого исследования, и кроме самого одного прикладного кейса, ребята будут исследовать вообще систему домов культуры по всей республике. И вот как сегодня сказала Дарья, на самом деле удивительно, что в республике, в которой всего 1 миллион населения, порядка 600 объектов культуры, и это на самом деле уникальная история для России в целом. И нам очень приятно, что мы попадаем в рамки этого исследования, и больше задача образовательная, то есть больше как раз задача стоит переформатирование системы, потому что задача привлечь людей в такие объекты. То есть мы привыкли, что дома культуры, они имеют такой, как-то немножко в запущенном состоянии. То есть каким образом их с точки зрения архитектуры, дизайна переформатировать, каким образом с точки зрения содержания. То есть понятно, что сегодня там идут очень такие серьезные процессы, культурная жизнь насыщенная. Но как туда привлечь молодежь и как сделать эти места более интересными для всех категорий населения. Вот такая задача основная нашего архитектурного хакатона. А когда вот этот проект лучший, который будет выбран в конце этой недели, сможет воплотиться в жизнь? Но задача хакатона сейчас разработать концепцию и вообще в целом проанализировать систему. Собственно говоря, конкретно по ДК Кулаковского, как мы привыкли его назвать, на самом деле, Дом дружбы народов, задача стоит разработать уже проектно-сметную документацию и выйти все-таки на понимание действительно капитального ремонта нового формата. И замечательно, что этим заинтересованы сейчас балансодержатели, это Министерство внешних связей. Последний капитальный ремонт проводился где-то в 2010-2011 году. То есть здание уже сегодня нуждается в ремонте. Но другое дело, каким образом сегодня проводить ремонты. Либо это стандартный уже принятый общий ремонт типа косметического, либо это переформатирование полностью и содержательной части, и функциональной части, и в том числе внешнего облика здания, архитектуры, дизайна. То есть сделать из него современный формат для того, чтобы он был привлекательным, как я уже сказала, для всех жителей города и республики. И в том числе, кстати говоря, очень интересная задача Даша сейчас поставила. Это может быть один из пунктов развития туризма, потому что настолько ценная, эта внутренняя часть, содержательная, культурная, что туристы, которые приезжают сюда в Якутию, они могли бы посещать дома культуры.
Спасибо большое. Но я продолжу, расскажу, что новое здание должно быть не только красивым, но еще и удобным, в первую очередь, для жителей этого района. Ну и, конечно же, привлекательным для туристов, которые в будущем, в перспективе смогут посетить этот дом имени Кулаковского. Участвуют здесь специалисты в области архитектуры, дизайна, IT-сферы, ну и, конечно же, культуры. Ход работы будут курировать сами эксперты, которые также и помогут ребятам разработать этот проект. Борьба, думаю, развернется нешуточная, потому что, как уже отметил Иван, главным призом станет путевка в Нидерланды с посещением Амстердамского университета архитектуры. Ну а мы в течение недели, конечно же, будем следить за работой конкурсантов, ну и посмотрим, какой же все-таки проект смогут они разработать. У меня все, Иван. Ульяна, я тебя благодарю. Напомню, на прямой связи со студией с архитектурного хакатона была наш корреспондент Ульяна Шагина. Ну а к этому часу у меня пока все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.